Всем привет, ребят, с вами МРПлей Тима Махов. И сегодня я покажу, как построить мега большой костер. Если вы играете на сервере, вам очень это будет удобно. Чтобы сделать, чтобы так пожарить что-то на костре, покушать. Да и для декорации, например, в каком-нибудь своем лесу, например, если вы живете в лесу, так будет приятно. Выходишь ты из своей маленькой избушки, а у тебя там такая фигня выросла. Ну, не фигня, такая штука стоит, на которой ты можешь все пожарить. И для этого я уже приготовил вещи. Для этого нам понадобится переключить сначала видео, а то я так не смогу строить. И сначала ставим костер. В прошлом видео, кстати, за мной было вот эти пушки. Если вы не помните, что такого, то тогда пишите. Я не помню, как это строить. Я, может быть, чем-то помогу. Ясно. Все. Сейчас оформляется запрос на это. Вот, курица как раз. Так, перо убираем. Мне оно не нужно. И так, ставили. Раз ставлю. Два ставлю. Так, нам надо сейчас, наша задача, облепить вот так костер. Вот так. И вот так. В следующем видео я уже в своих других мирах покажу, как это делается. Покажу, как другие постройки. Но сейчас только одна постройка, потому что постройка очень большая. Очень. Перекопирую, наверное. Да, перекопирую все же. Так, вот сейчас. Ничего, типа, тебе это взрывное зелье. Ты ж тушить ничего. Блин, слизь. Ты ж тушить ничего не собираешься. Нет, буду тушить. Блин, как это не додумался. Что здесь можно так же. Но это когда уже прям так хочется костры активировать. А так здесь будет лежать пища. Ну, типа, вы пожарили все? Что дальше? Типа, все оставлять так? Нет. Вот так же. Даже выкидывать сейчас не буду. Точнее, выкину. Только вот так. Подрог. Гудбай. Все. И теперь. Раз. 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 Я сказал раз. Все. Раз. Раз. Все. Такие удобные фигни. Не надо. Такие удобные фигнюшки делаем. Ну и в принципе декорация готова. Конечно, можно здесь так. Вот так сделать. Так, все. И теперь еще одну давайте курочку завалим. Все. Вот, кто не знал, так на костер можно класть все. А когда подсыпать угли, так берем и спокойно так подходим, угли подсыпаем. Кстати, также можно сделать, что здесь всякая пища будет лежать. А вот здесь спокойно горит костер. Так должно быть. Аккуратненько.
Вот. Так, забираемся. Все. И здесь можно просто ходить. Просто ходить. А потом, когда у вас уже огонь разыгрался, вот так делаем. И еще раз. Ну и с вами был MRPlay Тимофей. Видео еще одно выйдет. Всем пока.